В южной части Эстонии, на берегах извилистой реки Эмаиги, лежит город, в котором история тесно переплетается с наукой, и каждый камень хранит память. Здесь, среди старинных улиц и университетских зданий, жили люди, изменившие страну и вдохновившие будущие поколения. Добро пожаловать в город Тарту, второй по величине город Эстонии и один из красивейших городов Прибалтики. Здесь проживает около 100 тысяч, и в этом городе, в Тарту, смешалось многое. Средневековье, советское время, современность, эпоха 19 века, классицизм. Нас ждет очень много чего интересного. Ратушная площадь, падающая башня, куча памятников, множество парков, мостов. Ну что же, нас ждет незабываемая прогулка по одному из красивых городов Северной Европы. Название города произошло от поселения Тарбату, которое здесь находилось до того момента, пока в 1030 году его не захватил новгородский князь Ярослав Мудрый, который построил тут крепость и переименовал поселение в Юрьев в честь своего церковного имени. Спустя 2 столетия в результате крестового похода Юрьев захватили датчане, дав ему немецкое название Дербт или Дорпат. Это искаженная форма от слова Тарбату. В тот период город входил в Ганзейский союз, был важным центром торговли. Ливонская война XVI века привела к тому, что город на недолгий период стал частью польского княжества, а затем на 80 лет перешел к шведам. Шведский король Густав II Адольф основал здесь университет, превратив город в крупный центр науки и культуры. В XVIII веке состоялась Северная война, в результате чего эти земли были захвачены Российской империей во главе с Петром I, и городу на 200 лет было возвращено прежнее имя Юрьев. После революции 1918 года он получил свое нынешнее название – Тарту. Сегодня в Тарту проживает 100 тысяч человек. Туристы приезжают в этот город, чтобы погулять по его старой части и обязательно зайти на красивейшую Ратушную площадь. В этом фильме мы посетим как старый город, так и несколько соседних районов, увидим остатки крепостной стены и университет, узнаем, от чего накренился знаменитый падающий дом, что общего у Тарту с Финляндией, почему район супового городка получил такое название, познакомимся с великолепными деревянными домами на улице Каштановой, с Ангельским и Чертовым мостами, а также посетим настоящий райский уголок – Тартусский ботанический сад. Ну а начнем мы нашу прогулку по Тарту с железнодорожного вокзала. Вокзал Тарту – красивое деревянное здание, как и многие железнодорожные вокзалы Эстонии, Прибалтики. И отсюда до Таллина примерно 170-180 километров. Здание вокзала было построено во второй половине XIX века в типичном для того времени стиле. Первые годы поезда ходили отсюда до эстонского города Тапа, затем в другие города, в том числе Таллин, Ригу, Псков, Москву и Ленинград. Внутри вокзал декорирован под старину и больше походит на музей. В музейной части здания даже хранятся проездные билеты, которые были в ходу много десятилетий назад. Мы же покидаем вокзал и направляемся в сторону центра Тарту по живописной аллее улицы Юлиуса Куперьянова, офицера императорской армии. Скульптура медведя в привокзальном парке появилась тут в 1957 году. В этом красном доме, принадлежащем обществу эстонских студентов, в 1920 году Советской армией и Эстонской республикой был подписан исторический Тартусский мирный договор, положивший конец военным действиям между ними. Это был первый в истории случай, когда Россия официально признала независимость одной из своих бывших республик. Здесь мы сворачиваем, чтобы посмотреть на одно из скрытых сокровищ Тарту. Улица, на которой мы сейчас находимся, имеет весьма романтичное название – Каштановая. И как тут не вспомнить строчки из песни Юрия Антонова «На улице Каштановой». Ну а на что можно взглянуть на улице Каштановой в городе Тарту? На потрясающие деревянные каменные дома, настоящие шедевры архитектуры.
Красивейшее здание по адресу Кастани 1, построенное в начале 20 века в стиле модерн, предназначалось для студенческого объединения «Необалтия» – общества балтийских немцев. Сегодня здесь расположился немецкий культурный институт, знакомящий с немецкой культурой, а также эстонское общество Гёте. Остальные дома из дерева на Каштановой улице представляют из себя уникальные образцы деревянного зодчества. Построены они были на рубеже 19 и 20 столетий в стиле набирающего тогда популярность модерна. Вход в эти дома расположен со двора. Различными наличниками на окнах, узорами на дверях, мансардами и прочими элементами декора можно любоваться очень долго. Редкие туристы, да и не все жители Тарту знают об этом чуде архитектуры, которое находится буквально в нескольких сотнях метрах от старого города. Однако это место оставляет впечатлений не меньше, нежели древние постройки. И живут в этих необычных домах обычные люди. Днем во дворах резвятся дети, а с кухонь разносится звон посуды и запах вкусного обеда. Перенесемся на улицу Пеплери, где на 4 этажках, построенных при Советском Союзе, красуются так называемые муралы – любопытные изображения на боковых фасадах. Здесь нас встречает церковь Святой Марии середины XIX века, построенной в позднеготическом стиле. В 1941 году церковь была разрушена, и весь советский период в ней находился спортзал сельскохозяйственной академии. В этом деревянном здании находится Украинская воскресная школа имени Леси Украинки, а напротив видим очень красивое каменное здание, построенное в начале прошлого столетия архитектором Карло Бехтом. В здании обосновалось эстонское врачебное общество. Мы выходим на одну из самых главных улиц Тарту – Рия, Рижскую улицу, кишащую советскими постройками, выделить среди которых можно здание бывшей сельскохозяйственной академии, сегодня принадлежавшее силам обороны Эстонии. Главным объектом Рижской улицы, на который следует обратить внимание, это церковь Святого Петра. Те из вас, кто бывал в Финляндии, наверняка заметят, насколько церковь эта похожа на железнодорожный вокзал в Хельсинки. И это неудивительно, ведь данную церковь и вокзал финской столицы спроектировал один и тот же архитектор, знаменитый Элиэл Сааринен, в национально-романтическом стиле, то есть в стиле югент. В 1944 году церковь была уничтожена, в 60-е ее частично перестроили и лишь совсем недавно, в 2015 году, полностью восстановили. Самый центр Тарту – место, где находиться неприятно из-за множества безликих современных торговых центров, таких как Каубамая, Квартал и Таску, и куча людей, создающих тут шум и суету. Но мы здесь не задержимся, а бросим лишь мимолетный взгляд на несколько памятников. Забавный памятник свинье, памятник отцу и сыну, почему-то оба голиком, памятник знаменитому полководцу Барклаю де Толли, который под конец жизни жил в имении своей супруги в окрестностях Тарту. И памятник двум писателям, эстонскому Эдуарду Вилде и ирландскому Оскару Уальду, чьи фамилии латинскими буквами пишутся практически одинаково. Живописная река, протекающая через Тарту, делит город пополам. Название реки Эмма-Йиги переводится как «материнская река». Раньше река служила торговым маршрутом между Русью и Балтикой, а сегодня по ней плавают туристические лодки и прогулочные катера. Река Эмма-Йиги имеет протяженность 100 километров и впадает в Чудское озеро. И, кстати, это одна из немногих рек в мире, которая течет с юга на север. Тарту – самый крупный город на ее пути. На городских набережных разбросаны всевозможные кафешки, здесь гуляют множество людей, наслаждаясь красивыми видами и романтичной атмосферой.
Через Эмаиги перекинуто несколько мостов. Турусилд, рыночный мост, один из самых оживленных Тарту. Построен был он в середине прошлого века. В тот же период был построен самый знаменитый мост города Каарсилд, арочный мост. Это пешеходный мост с огромной аркой. На этом месте до 18 столетия стоял другой крупный мост, макет которого можно увидеть рядом с нынешним мостом. А еще неподалеку от арочного моста мы видим памятник двум людям, известной эстонской поэтессе Лидии Койдуле, которая изображена в виде ребенка, а рядом ее отец, журналист Иоганн Валдемар Янсен. Обратим внимание еще на один мост через Эмаиги – Вабадусилд, мост свободы. Это современный мост, построен он был уже в 21 веке и символизирует независимость Эстонии. Ту же независимость символизирует и памятник свободе, находящийся неподалеку в парке. Чем дальше от центра, тем спокойнее и приятнее рядом с рекой. Мы подошли к одному из интереснейших районов города Супелин – Суповый городок. Знаете, почему у него такое забавное имя? Ответ кроется в названиях улиц этого района. Посмотрите. Улица Марья – ягодная, Оа – бобовая, Картули – картофельная, а Херне – гороховая. Из этих ингредиентов можно приготовить суп. Отсюда и название района – Суповый городок, Супелин. Хочется отметить сельскую идиллию, царящую в этом районе. Хотя до исторического старого города и шумного центра отсюда рукой подать, район Супелин живет своей тихой и непринужденной, будто отдельной от городской суеты, жизнью. Деревянные дома, расположенные здесь, были построены на рубеже 19 и 20 веков, и они остались целы во время двух мировых войн. Вот мы с вами в старом городе, самом посещаемом и самом интересном районе города Тарту. Это довольно большой район со множеством интересных мест и строений. На первый взгляд, старый город Тарту очень похож на старый город Таллина. Но если в архитектуре исторического центра Таллина преобладает средневековый стиль, то в Тарту большинство зданий выполнено в стиле классицизма. И это очень красиво, схоже с красивой классической музыкой, льющейся по изящным улочкам и площадям. Главное здание города и его гордость – знаменитейший Тартурский университет Тарту Ylikool. Один только вид этого здания, выполненного в классическом стиле, с грандиозным треугольным фронтоном и 6 монументальными колоннами, приводит в трепет. На протяжении 4 веков его стены служат домом для десятков тысяч студентов, прошедших и проходящих тут обучение. А появился университет Тарту на месте церкви Святой Марии в 1632 году благодаря шведскому королю Густаву II Адольфу. Его памятник можно увидеть в уютном скверике за университетом. В самом начале своего существования Тартуский университет носил название Академия Густавиана, а обучение в нем проходило на латинском языке. В эпоху Российской империи он назывался Императорским университетом. Одним из учеников университета был Иоганн Гуцлов, который в 17 веке перевел Библию на южноэстонский язык, а другой ученик, Андреас Вергиниус, перевел Новый Завет и часть Ветхого Завета на основной эстонский.
Выдающимися выпускниками университета в 20 веке были многие писатели, художники, научные работники, врачи, спортсмены, а также политики, среди которых один из первых президентов Эстонской республики Константин Пяц и президент Леонард Мери, управляющий страной в 90-е годы. На улице Юликол, где расположен Тартуский университет, можно встретить несколько красивых домов, представляющих, как и университет, торжественный архитектурный стиль классицизм. Краснокирпичную церковь святого Иоанна, Яни Кирик, главное религиозное сооружение в Старом Тарту, видно со многих точек города. Это лютеранская церковь, построенная в готическом стиле. Возможно, это старейшая церковь во всей Эстонии. Первые письменные упоминания о ней датируются XIV веком, но, вероятно, церковь стояла тут задолго до этого. Внутри и снаружи церковь Иоанна украшают древние терракотовые фигурки, созданные много столетий назад из обожженной глины. Мы видим несколько фигурок в нишах над главным порталом. Фигурки все разные, выполнены каждая индивидуально. Считается, что они изображают жителей города. Раньше фигурок было около 2000, большинство из них, увы, безвозвратно потеряны. Церковь много раз разрушалась и восстанавливалась. Последнее разрушение случилось во время Второй мировой войны. Весь советский период на этом месте стояли руины, которые чуть было не снесли, но этому помешал распад Советского Союза. При независимой Эстонии церковь Иоанна полностью восстановили. Хотя СССР успел наложить здесь свой отпечаток, в 60-е годы рядом с церковью была построена четырехэтажная хрущевка, которая совершенно нелепо смотрится рядом с историческими зданиями. Улица Яни имеет несколько любопытных построек. Одна из них – дом XVIII века, так называемый Упсала-дом, который несколько десятилетий назад назвали в честь города-побратима Тарту, шведского города Упсалы. Неподалеку находится Тампере-дом, который, как можно догадаться, получил название по имени другого города-побратима, на этот раз финского Тампере. И этот деревянный дом, также XVIII века, выполнен в стиле раннего классицизма. Обратите внимание на его красивые расписные двери. А этот одноэтажный дом был построен для местного пастора все в том же XVIII веке. На улице Луцов, что означает «грязная», находится несколько строений, связанных с кукольным театром. Угловое красивое здание – это, собственно, и есть сам кукольный театр. Фигурки двух марионеток на вывеске ярко об этом свидетельствуют. Это одно из старейших зданий города, построено оно в середине XVIII века. В соседних зданиях находится музей кукол. Вот этот дом был построен местным ювелиром после большого пожара 1775 года на фундаменте сгоревшего дома. Табличка на доме гласит, что в 1844 году здесь останавливался финский фольклорист Элиас Лёнрод, составитель знаменитого эпоса «Калевала». Сегодня в здании находится редакция научного эстонского журнала «Академия». Рядом с редакцией другой местной газеты «Постимеис» почтальон возвышается памятник главному редактору этой газеты Яну Тынисону, ставшему затем премьер-министром, спикером парламента и министром иностранных дел Эстонии. Перейдем на другую улицу – Рюйтле, Рыцарскую улицу, одну из главных улиц старого города, богатую на исторические постройки. Перед нами отель «Сохо», открытый в здании бывшей пивоварни XIX века, построенный на месте снесенной женской школы. А этот дом в стиле классицизма с колоннами и треугольным фронтоном вверху в начале XIX века построил себе местный почтмейстер. На пересекаемой улице под названием Кютри виден дом с надписью «Афина». Так назывался кинотеатр, находившийся здесь в первой половине XX века. В советский период кинотеатр «Афина» переименовали в «Салют», а внизу находился ресторан «Волга». В XIX веке в этом красивом здании находилась пекарня. К ней впоследствии присоединилась кондитерская. В розовом здании в XIX веке была почта, а с XX века здесь находится музей почты, а по совместительству спортивный музей. Напротив него лицей.
Когда в XIX веке учебное заведение было построено, в нем преподавали на немецком языке. Затем учебное заведение стало Александровским лицеем, а сейчас, вот уже более 100 лет, это лицей Хьюго Трефнера. Пришла пора ознакомиться с главной площадью города. Ну а сейчас мы подошли к сердцу города Тарту, к Ратушной площади. Это самый центр и самое значимое место в городе. Именно здесь происходят все самые крупные события, именно сюда приходят все гости города, и все ярмарки, все интересные мероприятия происходят именно здесь. В далеком Средневековье на Ратушной площади стоял позорный столб и находился колодец, а также тут был рынок, из-за чего и площадь имела название «Большой рынок». Во время Второй мировой войны, когда Тарту был в немецкой оккупации, Ратушная площадь была переименована в площадь Адольфа Гитлера, а в советское время она называлась Советской площадью. Красивейшая Тартурская ратуша, одно из узнаваемых зданий Ратушной площади, да и всего города, построена была в стиле неоклассицизм с элементами барокко и рококо. Возведена она была в 1789 году на месте предыдущей ратуши, сгоревшей из-за мощного пожара. Колокола в количестве 18 штук были отлиты в Германии. Каждый день они играют Тартовский марш. В разные времена в ратуше находились банк, богадельня, аптека, пожарная часть, городские весы и тюрьма. Сегодня в ней разместилось городское управление и информационный центр для туристов. Тарту – город студентов. Здесь всегда много молодежи, которым свойственны влюбленность и беззаботность. Именно по этой причине в 1998 году перед зданием ратуши была установлена скульптура «Целующиеся студенты», окруженная фонтаном, который был здесь еще с 50-х годов. Почти сразу этот памятник стал внегласным символом города, самым популярным его объектом. Скульптура символизирует молодость, романтику и свободу. Ежегодно 30 апреля в 17:30 одна из местных студенток торжественно возлагает на памятник целующимся студентам венок. Внизу на фонтанных ограждениях можно увидеть названия городов-побратимов Тарту. На Ратушной площади, помимо самой ратуши, довольно много примечательных зданий, выполненных в стиле классицизм. Самые интересные расположены по правую руку от ратуши. Давайте посмотрим их все по порядку. Это бывшее здание университета. Здание шведского консульства, тоже конца 18 века, с шикарной деревянной входной дверью, поначалу принадлежало торговой конторе Fritzsche & Major. Здание, где сегодня расположился ресторан Судлеват, было построено во второй половине 18 века, однако в 1941 году его лицевой фасад был полностью перестроен эстонским страховым обществом. Следующее здание было построено еще в 17 столетии, в 19 здание было переделано под неоренессансный стиль и принадлежал этот дом купцу Никифору Гарушкину. А этот дом, изначально принадлежавший дворянской семье, в конце 19 века выкупила так называемая Большая гильдия. В 20 веке в нем находились банк, ресторан, дом культуры, театр, кинотеатр и книжный магазин. Перед нами знаменитый кривой или падающий дом. Построен он был в конце 18 столетия в стиле немецкого классицизма, а в 1960-е здание, одна половина которого стояла на деревянных сваях, начало проседать, в результате чего сильно накренилось. Здание это также называют домом Барклая де Толли. В 1819 году дом купила вдова прославленного полководца, отсюда и название, а сам Барклай де Толли вряд ли когда-то бывал в этом доме. Не так давно у дома была установлена скульптура под названием «Крестьянки». Рядом с падающим домом находится красивое здание банка, построенное во второй половине 19 века. В начале 20 века дом слегка модернизировали, установив на нем несколько белоснежных скульптур. По левую руку от ратуши видим еще одно красивое здание – бывший дворец дворянства XVI века, за годы своего существования побывавший монетным двором и аптекой. Сегодня оно принадлежит городской управе. К сожалению, во время Второй мировой войны были уничтожены практически все исторические дома по левой стороне от ратуши, и в 50-е на их месте появились новые здания в стиле сталинского ампира.
За зданием ратуши возвышается памятник выдающемуся российскому хирургу Николаю Ивановичу Пирогову. Стоит этот мемориал с венчающим его бюстом доктора и профессора на покрытом зеленью холме, именуемом Пироговской горкой. В XIX веке профессор Пирогов преподавал в Тартусском университете, где он читал лекции по медицине, вложив огромный вклад в эту сферу. В старом городе, кстати, стоит дом, на котором висит табличка, рассказывающая о том, что в доме этом жил Николай Пирогов. Недалеко от дома Пирогова, на улице Мунга, там, куда редко ступает нога туриста, находится Успенский православный собор, построенный в XVIII столетии по приказу императрицы Екатерины. Рядом расположено небольшое кирпичное строение с надписью «Нукумая» – магазин кукол. На улице Лай, широкой улице, старый Тарту заканчивается. Эта улица одна из старейших в городе, и на ней также расположено несколько интересных зданий. Одно из самых интересных – вот этот каменный жилой дом, бывший склад. Построен он был в первой половине 16 столетия при Ганзейском союзе и является старейшим зданием в Тарту. Напротив него на этот раз старейший деревянный дом в городе, уцелевший после большого пожара, а позже отштукатуренный. Дому этому уже 300 лет. Вот это красивое здание было построено в XIX веке как резиденция немецкого адвоката. Впоследствии в здании располагалась семинария для учителей, а в советское время тут была школа. На улице Лай также можно увидеть фрагмент древней крепостной стены, некогда окружавшей город для защиты от нашествия врага. На месте снесенной церкви в конце XIX века было построено это здание, служившее долгие годы спортзалом. Сегодня в его стенах находится Тартусский новый театр. Ну а напротив театра вход в одно из грандиозных мест города, в знаменитый ботанический сад Тартусского университета. Прекрасное место, где покой и красота слились в единое целое. Буйство красок и разнообразие цветов – все это раскинуто здесь в полнейшем изобилии. Если вы любите цветы, впрочем, даже если вы их не любите, вам должно понравиться в этом цветочном зеленом оазисе. Появился ботанический сад в Тарту в начале XIX века. На сегодняшний день в нем проложено несколько витиеватых тропинок, стоят несколько скульптур, имеется пруд с беседкой и дугообразным мостиком. Все это делает данное место похожим на настоящий рай. В саду представлены дендрарий, альпинарий, тропики, субтропики, кактусы, пальмы, а также комнатные, лесные и лекарственные растения. Всего около 7000 видов. Ботанический сад обязательно нужно посетить каждому гостю города Тарту. Отсюда вы привезете самые красочные фотографии и приятные эмоции. Перенесемся к заключительному месту нашего с вами знакомства с Тарту, к Тооме-Мяге, Домскому холму. Это место просто овеяно духом истории, так как именно здесь в самом начале был основан город. Сегодня этот холм служит также парком для прогулок. Бушки XVIII века принадлежали раньше шведам и уцелели после Северной войны.
Вдоль дороги, ведущей на холм, стоят несколько красивых исторических зданий. Венчает этот подъем очень красивый мост, построенный в первой половине 19 столетия. Первое его название – астрономический мост, потому что по нему можно было пройти к обсерватории. Позднее мост получил другое имя – английский мост, но по какому-то недоразумению народ слегка перековеркал это название, и мост стали именовать ангельским. Поблизости находится еще один мост, который в противовес ангельскому мосту прозвали чертовым мостом. Этот мост построен в 1913 году, в год 300-летия дома Романовых, и посвящен мост российскому императору Александру I. На Домском холме и поблизости стоит некоторое количество зданий. Верховный суд, неоренессансное сооружение, переделанное из военной казармы царских времен, а также тут разбросано несколько медицинских учреждений, выделить из которых можно бывший медицинский факультет университета, в котором в наши дни расположен анатомический корпус. В разных концах Домского холма можно увидеть несколько памятников знаменитым эстонским деятелям. На краю холма стоит желтый деревянный домик, который был построен в середине 19 века в позднеклассическом стиле, как дом для сторожа, который охранял парк. Кафе «Ротонда», построенное в 1990-е, и за его формой и узоров на фасаде и окнах жители Тарту прозвали «тюбетейкой». До этого, еще с 19 века, на этом месте стоял лимонадный киоск, рядом с которым пару раз в неделю играл духовой оркестр. И вот мы у кульминации нашей прогулки, у руин древнего собора. Это крупнейшее готическое сооружение в Прибалтике. Построен был Домский кафедральный собор святых Петра и Павла в XIII веке. Затем на протяжении столетий церковь расширялась и дополнялась различными элементами. В XVI веке церковь была разрушена протестантами. В следующем столетии случился пожар, превративший собор в руины. Башни, которые возвышались вверху, в XVIII веке были переплавлены под платформы для пушек. В одной из частей бывшего собора в XIX веке сделали библиотеку, а сейчас здесь находится исторический музей Тартусского университета. Руины собора служат сегодня красивой декорацией для фотосессий и обязательной точкой для посещения туристов. Ну вот и подошла к концу наша замечательная прогулка по великолепному эстонскому городу Тарту. Надеюсь, вы убедились, что это очень интересный город, город, в котором есть на что посмотреть, есть что рассказать, и город, безусловно, достоин внимания путешественников, и было бы очень здорово, чтобы каждый из вас обязательно рано или поздно побывал в этом городе и лично в этом убедился.